что ты нервничаешь? Не нервничай. А ты слышала, как она? Нет. Ну вот ты туда зайди. А чего? Что вы, она у вас так? А что она это? Да вы подальше отойдите. Тут трындец. Ой, спасибо. Главное, не волнуйся. Знаешь, как будто кусок говна вышло, понимаешь? Это, блядь, стоит пиздец с ней, понимаешь? Это зуб. Покажите зуб. Ну туда не смотрят, понимаешь? Я подойду сейчас. Что на хвост смотришь? Коротковат. Коротковат. Коротковат хвост, зачем? Полинявшая какая-то. Вот какая? Полинявшая. Они все в линьке. Достаточно объемная. Достаточно. Достаточно. А вот здесь тебе говорят, там они не пленявшие. Да. Не, ну она просто пойдет. Я... За хромоту оценка хорошо. Вот этой хромоногой. Платье открыто. Ну-ка нельзя, ну-ка сядь. Это, ой, а что? Шикарно. Пожалуйста.